Ми знаємо, що 6 квітня 2022 року помер е, Жириновський, uh -huh. але прикол в тому, що його аккаунт в соцмережі X несподівано ожив, uh -huh. ну, от буквально там вчора, сьогодні, да? і яка там була новина про те, що найближчим часом станеться те, що змінить перебіг подій? Багато uh -huh. хто буде в шоці. Uh -huh. Це, пані Лано, як розуміти таку новину? Це просто, типу, утка, закидушка, щоб, я не знаю, якось поприкалуватися. От дивіться, так well, воно виглядає. От Давайте отак от, от, от покажу. да, Я думаю, що може буде видно. Шириновського, це що? Як ти типу, по це розуміти? Написано ждіть. опять же доля правды в этом есть, потому что видите опять смотрите мир вот опять мир и дьявол да мир настолько приблиз... приблизился к каким-то событиям, э, ну естественно что в целом для обычных людей это негативные события, но также это для всех они негативные видите здесь э, это может быть в том числе помните о чем карты предупреждали что это может быть какое-то э, События вот по типу, ну, наподобие 11 сентября, но не в таком сценарии, да, а вот в таком глобальном, да, с такими, к сожалению, жертвами. Здесь идет речь о том, что кому-то надо положить одну финансовую систему и как бы выровнять свою финансовую систему, чтобы деньги там и все остальное, акции, ценные бумаги из клана одного самых богатых, да. ну перетекли в клан других. Ну, то есть вот это очень высоко. она уже висит тоже давно, давненько. Ну, з приходом Трампа это реально становится А взагалі, на якихось континентах Землі буде безпечно чи ні? Потому, вже навіть була вчора новина, що Китайці своїм флотом оточують Австралію, вже навіть Австралію хочуть. Якщо mm -hmm. да, Австралія. От. То я не знаю, поняла ну... що залишається? Антарктида або Марс. Куда? ну Антарктида, видите, тоже битва за Антарктиду, что же собираются вести mm. где-то землетрясение, ну действительно, если посмотреть вот так по, -по большому, что нет безопасных мест, где-то цунами будут накрывать, где-то землетрясение. ну то есть логично взять mm -hmm. все, смотрите, все почему вот я повторюсь, что я слушала одного астролога, не нашего который говорит, что в районе вот, ну, вот, вот, то, что мы смотрели, 17 да, там апреля, 20, 20, апреля, Пасха, да, вот в этом году, он там приводил данные, что очень такая опасность, опасность, ну, такой прям настоящей мощной Третьей мировой войны. Ну, по сути, она уже идет. Ну, то есть, видите, и карты показывают, что события все ведут к этому потому что к сожалению не дай бог это может быть очень большая вероятность mm -hmm. ну на грани по картам мы все время приближаемся да вот приближаемся приближаемся к этой точке применения чего-то у меня сегодня очень на лоб полизывать э, вид почутой информации по нашему эфире ну к сожалению я же Понимаете, это не факт, что дай Бог, чтобы она не проиграла, чтобы все это проигралось, да, чтобы оно mm -hmm. все-таки двойки, и выбор есть разумный выбор, да, принять разумное решение и уйти от этого. Но посмотрите, где же разумный выбор, если мы смотрим фееричные высказывания со стороны одного континента, да, и другие фееричные высказывания, то, что касается Кремля. Скажіть, будь ласка, що буде відбуватися 17 квітня або після. Це приблизно 40-й день після падіння Христа з Києво-Печерської лаври в неділю буде сам великдень, да? і рівно через тиждень там канікули в школах? Ну коротше кажучи, пані Лано, в 17-х числах квітня, от плюс-мінус на 40-й день від падіння ну, Христа. Давайте просто спросимо 17 сімнадцяти. -е. Апреля 2025 года Украина. Uh -huh. Район 17 апреля. Тут мы про Украину спрашиваем сейчас. Тут еще могут быть какие-то события негативного характера очень по миру. Как вариант говорю. Uh -huh. Что-то может быть такого, очень такого, что касается Украины. Карта выбора. Здесь стоит карта выбора. Попытка устроить нам башню. Причем каким-то хитрым, либо диверсионным образом, либо каким-то образом может uh -huh. что еще создать сложности сейчас еще раз подтянем Видите, это попытка э, повторить, но ну, здесь сразу карта отсекает, что как бы пытаться предупредить это. Попытка, возможно, повторить то, что уже было и что-то негативное. Ну что новом приходит? Каховская газ? Ну по принципу, да, вот что-то типа пытаться сделать. Либо еще что-то типа такого негативного. Но ну, здесь двойка uh -huh. вот такие. больше как-то за счет э, какой-то диверсии возможно в том числе ну, ну так себе карта выпадает поняли и то же самое по миру что-то так себе выпадает нехорошие планы одним словом радует то что есть двойки есть карта выбора значит это можно это может не проиграться. Ну, знаєте, нас, може там люди слухають, слухають, і такі може в когось виникне думка: а якісь хороші новини, пані Лано, є взагалі, будуть ви бачите щось таке ну, для нас? Я там не знаю. ну, Це для нас повернення наших полонених. Це я не знаю. Можливо, мир, мир може, може не стане. Ми це зараз розглянемо з вами. От давайте, оце ми так зараз загалом, але з навадячими. Це вам такі хороші новості для України. Це вам хороші новості. Ну, дьявол. Выпадает. Видите, дьявол и Украина падает. Ну, что вот тут? Мы ну, про хорошее, а не про плохое. Как бы я не старался, как бы я зараз не манипулировал. Ну, да, не вот выходит, смотрите, да. даже вот так взять, если вот они выпали, я вам показываю. Вот сейчас я вам показываю. То есть это дьявол Украина, дьявол ниже идет мир, дьявол ага. мир, видите? И определенные страны. Еще раз, что-то хорошее. Ну, хорошо, это мы поняли. А хорошее что-то должно быть, не все черное. За детей будьте внимательны. Ну, короче, мы начали за хорошее. Дети. Все, что связано с детьми. Перемещение, передвижение, террористическая деятельность. Ну, действия украинских вооруженных сил, это мы просто образно говорим, чем-то порадуют опять. Да, помощь будет идти, если кого, ну, так вот, из хорошего. Но не будет афишироваться. Угу. Угу. Информация какая-то, ну, тут и плохая, и хорошая. Опасность обстрілу, йде, все, що связано, з виделями енергосистеми, е, атомні станції, опасность, це все такое. Больше, к сожалению, більше плохого. Я пам'ятаю, була заява Трампа і його команди буквально на днях, про те, що ну, якщо ну, все буде все. добре, то в найближчі дні може початися перемир'я. В ближайше время буде настояще перемир'я, то, що. Что... Там они а в Саудовской Аравии, в Украине, в США договорились. Ну, вот настоящие племена. Нет, видите, обман. Ну, смотрите, обман. Хитрость, обман, пудлость и коварство. Дьявол. Это все, обман. Доброе. Але, есть <coughs> такая сейчас теория. Яка досить серйозно зараз обговорюється там в західній пресі дуже часто її закидають стосовно того, що Росія може реально піти на таке перемир'я і може навіть реально його дотримуватися все для того, щоб в Україні почали проводити вибори, і на фоні виборів буде ну по суті, оце срачі між нам, між людьми, масове роз'єднання народу. І що тоді може рашка на натиснути і піти в новий наступ, якраз на тлі от того, коли будуть вибори, це дійсно. Ну, Посмотрите, по семерке, по, сейчас посмотрим, по семерке мечей оно вполне такое. Видите, они больше склонны на террористическую деятельность. Вот внутри Украины, если да, мы говорим. Да. Э, путем каких-то негативных действий создать вот, создать нам башню, создать нам еще что-то. Видите, как мы смотрим Сумскую область, смотрим там Днепр, Запорожье, Николаев, Одессу, Харьков, раскачать. Я уже не говорю про Киев. Раскачивать ситуацию. И то, что касается вот все, что связано с крестом, да, тоже они, они, же сразу использовали эту информацию с целью манипуляции, да, вот, потому что когда был, да, там российский, ну, там и присутствует, собственно, российский патриархат, как бы было все хорошо, а это вот к тому, что там да, все плохо, это все они будут пытаться действительно раскачивать ситуацию. Uh, газета The Washington Post написала, что до 26-го года мир в Украине невозможен. Это правда? Настоящий мир, да? Да, Нет, до 26-го. К року. сожалению, по картам я его тоже не видела. Настоящего мира. Единственная надежда на какое-то чудо. Вот оно есть, это чудо, да, что-то неожиданное. Ну, что-то вот такое случается, и тогда это возможно. Действительно, настоящего мира. Да, 2026 года в Украине не будет. 2026 года в Украине не будет. Очень тяжело это достигнуть. Тут э, не то, что да. Э, ну, Смотрите, очень тяжело это достигнуть. Очень. Ну, все-таки есть маленькая надежда на что-то, да, такое. Угу. Здесь, видите, и для самого в целом мира, в целом мира идет какая-то сильная опасность. Ну, в целом для мира. Развязывание какой-то ситуации, либо же применение чего-то. Британия и Франция обговорюют возможные удары по российским объектам в случае взрыва перемирия с Якщо буде перемир'я і Росія його буде зривати, то Британія та Франція буде наносити удари по Росії чи ні? Британія, Франція, М -м, це цікаво. Якщо Росія не особисто, то чи ні? ставят ее перед сразу предупреждают видите ставят перед выбором ее на самом деле тут больше не они я так понимаю а больше то что нам дадут что-то такое ну поняли что мы будем наносить туда больше на это похоже видите здесь помощь какая-то быстрая и как бы под Ну, руками, руками українських вооружених сіл, я б вот так сказала. Угу, угу. Це зрозуміло. Ця тема зараз, якби, так, трішки відійшла там в сторону, але все одно небезпека нікуди не минула, і глядачі знову повторюються питання, чи бачите наступ орків на Дніпропетровську область? Степлення росіянської. обстрелы вот тупик у них в прямую нет я не знаю я не вижу такого тут больше раскачивать ситуацию вот как раньше карты показывали ничего не изменилось вот ничего тупик дня опасность центр центру города иллют Ну і тут такі карти в все, що зв'язане з водою. Що ти робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там, де тайм-коди. Там же в березні е, ми маємо по ідеї переходити на літній час. Е, і тут нас питають, чи ви бачите, що в березні е, ми перейдемо на цей літній час, як пишуть московський. Е, чи все-таки президент підпише законопроєкт, і Україна залишиться на стандартному часі? В березні Угу. конець марта, да? Там да, да там здається 28 восьми щось таке. От ну, України перейде на літнє рівні. там 29-30-е? на Ой. Еще не согласовано что-то. Видите, старший аркан Верховная Жрица. Первая. Mm -hmm. Еще не согласовано. Ну по итогу перейдем чем это связано с Двойка, видите, туда-сюда. Как бы нежелание, да? Тут есть нежелание переходить ну, на, на это. И здесь тоже, да, как бы по пассиву. Угу. Ну, противоречивые карты. Не знаю, почему так.